Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Вот. Кайф. Выходила, песню заводила, про степного сизоварва, про того, которого любила, про того, чьи песни берегла. Чем тут ох должно быть? Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем вслед, и бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Я до конца спою. Я люблю Катюшу просто. Пусть он вспомнит девушку простую, пусть услышит, как она поет, пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. Пусть он любит. Мужик хорош. Конечно. А дальше закончим. Все. Да, что я могу сказать? Все, теперь самое тяжелое время пришло. Мне надо спеть. Ира, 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 Ира. Ну, какого же рожна, блин. Так, Катришу я буду петь немного. Как? Раз, это... Выходила на берег. А кто? Я теперь Катрина думаю, неужели же не может быть Катрина? А кто? Катюша, господи, Катрина. Катюша, ёперный театр. Вы готовы к испанскому стыду? Не репетировал, не готовился, короче. Катюша выходила. А как называется эта песня? Выходила на берег Катюша. Так она называется? Так, оп, текст есть. Такой позор. Подожди, подожди, подожди. А может быть, типа, есть... Давайте попробуем, короче, с... Эй, блин, наконец-то. Так, я люблю тебя, Никита. Спасибо, ребят, спасибо. Так, выходила на берег Катюша караоке. Вот так мы меньше уханемся. Как вам такая идея? Пока ВК закрою, чтобы не щелкало. Ой, мать, позориться, как обычно надо. Так, так, во-первых, два куплета. Все, я разместил. И не ныть. Два куплета, не более того. Так, не хочу, чтобы мои рекомендованные смотрели. Твой кот. Здравствуй, твой кот. Давненько тебя не было, да. Привет, кошка. Здравствуй. Давно. Будет. Ссылочку. Все надо будет дублировать. Ну, там еще рисунок, где ты с ушками го, Катюшу. Катюшу сейчас го. А вот насчет посылки... Не пришло еще. Ти-ти-ти, расцветали яблони и груши. Ой, позор, ё-моё, сейчас начнется. Тихо, короче, готовьтесь к испанскому стыду. Итак. Расцвет... О, не, я буду, короче, такой, типа, советский голос сильно делать. Ну, поехали. Мне не нравится музыка. Давайте еще какой-нибудь. Тихо, Катюша. Ну, такой себе музыка какая-то стойная. Это еще хуже. Нет, это хуже тоже. Не, самый лучший вот этот, видимо. Или в жопу караоке. Тогда на слух. Ир. Ира. Че? Как лучше? На слух? А? Караоке сделать или на слух лучше, как ты думаешь? Ну, наверное, на слух. Ну ладно. Еще хуже, тогда еще больше стыда. Тыры-пыры, тыры-пыры, тыры. Тыры-пыры, тыры-пыры. Ха! Та-та-та-та-та-та-та. Да сейчас раздолбим все, Тём, Катюша. Выходила на берег. Да, выходила на берег. Выходила на берег Катюша. О, ну сойдет. Текст есть? А текста нет, твоя мать.
Так, неплохо. Мне нравится музыка. Осталось текст найти и все, его. Катюша. Так. Ну, выходи, вот, господи. Вот. Песня Победы. Давайте вот это вот просто и все. А, нет, слишком хорош мужик, я его не перепою. Короче, давайте все, поехали. А-а-а! Я же не знаю, когда вступать даже. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила, прости... Я сказал, испанки, стыд будет. Почему здесь быстрее намного, чем в оригинале? Что за говно? Подстава какая-то, постанова. Ира, ты в этом замешана? Кто вообще это... Надо дальше. Нет. Но я был не готов, там слишком быстро было. Какого хрена, слышишь? Так, дальше. Или попробовать еще раз так. Вот. Не, давайте, давайте более медленно. Я реально не получается. Че творят-то, а? Что за говно? Нормально нету, что ли? Так, позор. Чё вы орёте? Вау, соловей. Ладно, давайте, давайте уж как есть. Хрен с ним, уж как есть, давайте. Но не ждите от меня, будет стыд, позор, я предупредил. Все, поехали. В этот раз я снова... Там просто как-то слишком быстро. Все, поехали. Там, по-моему, я не успеваю, короче. Все, поехали. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила, про степного сизого орла, про того... Какие-то фашисты потом начали петь. Что происходит? Я просто хотел спеть Катюшу, ёпт. Почему там дальше фашисты какие-то пошли? Испанский стыд, рука, лицо, ор. Эти в задницу. Я ради вас стараюсь. Так, ладно, все. Тихо, там повторяется. Что я могу сказать? Ну его нахрен просто, ну его нахрен. Рамштайн даже есть. Погодите, а это как? А, стой, авторские права, вот как это называется, так. Ты мою... Ты смотри, что творит! Ублюдок, брось, я строю! Изуноми. An ally has been slain. Down the hall.